что мы развиваем деятельность сразу по нескольким направлениям. Это музыкальное направление, кинематографическое направление, направление в области изобразительного искусства и научно-исследовательское, собственно говоря, направление. Планы огромные, и они уже даже являются не только лишь планами, но они в процессе как бы их осуществления. В частности, здесь, на этой выставке, демонстрируется 40 минут нашего совместного фильма, который называется «Белый шум». И это будет, в общем-то, полный метр, так что сейчас мы интенсивно работаем над фильмом.